и на иномарке, поэтому практически все они будут призеров, я вот так вот вам скажу. Поддерживаем нашу картину громкими аплодисментами. Ну, это необходимо. Ой, вон последний. Я валить не буду. Зачем? Сейчас закончится и пойдем. Все видно, ребят. Я красивее.
Вот это я понимаю. Я Саша.
стреляй, блин! Вот так, говорю. Давай, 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 давай! обслуживаете. Ну а впереди
ждет небольшой технический перерыв, буквально 20 минут. Друзья, мы идем согласно регламенту. Мы ничего не переносим, поэтому будьте внимательны. У нас сейчас небольшой технический перерыв. 20 минут для того, чтобы наши флагмаршалы смогли попить чай, потому что очень незадолго. Вот. Поэтому далеко не уходите. На сцене сейчас будет музыкальная пауза. Вы можете потанцевать и попеть, ладошки похлопать, ножками потопать. В общем, активненько проводить свой воскресный день. Прекрасный, просто воскресный день. Мы рады, кстати, вас всех сегодня видеть на трассе мотопарка Заречье. Было много вложено сил для проведения сегодняшнего мероприятия. Вот, но сюрпризики на этом еще не заканчиваются. Ну что, наши флагмаршалы уже вот на задних участках поднимают флажки, это значит, у нас трасса свободная. И флагмаршалы вы можете к нам сюда подходить, уже будет технический перерыв. Друзья, мы согласны регламенту. Все, мы умещаемся, вмещаемся, так что не переживайте. Подходите к сцене, для вас сейчас будет организована небольшая музыкальная пауза. Для вас, для наших дорогих гостей, которых мы с нетерпением ждали сегодня на нашем мероприятии.
это еще не все. Всех приглашаем на торжественное награждение к сцене, которое состоится уже через 10 минут. Мы обещаем, что не будем затягивать эту паузу. Поэтому, друзья, те, кто уже готовы к торжественной церемонии, просим вас подходить к нашей сцене на торжественное награждение. Так, и, друзья, кто уже откатали свои классы, пожалуйста, сдаем датчики хронометража в судейский домик. Датчики. Все, кто отгоняли, все классы, без исключения, сдаем датчики хронометража. Друзья, мы переходим с вами к результатам коляски. Почетное 3-е место у нас занимает дуэт под номером 77. Тихомиров Алексей, Поляков Михаил. Аплодисменты. Приехали они из Шуи, показали отличный результат. Аплодисменты. Хорошие. 2 кубка, конечно, на каждого медаль, на каждого грамоту, на каждого подарок. Будет пакет общий, но я думаю, вы там поделите, друзья. Конечно же, аплодисменты. Мальчишки, не расстраивайтесь, что не было раздельного зачета. Ну что, почетное 2-е место у нас занимает дуэт под номером 61 Зыков Сергей и Фомченков Константин из Москвы. Уверенно ехали в обоих заездах и приехали 2-е. Молодцы, друзья, аплодисменты, получают подарки. Проходите, пожалуйста, на почетное 2-е место. Ну что, и призерами, и победителями в этом классе стал дуэт под номером 122 Стругачев Вадим и Хорев Константин. Ой, Роман, прошу прощения. Хорев Роман из города Москва. Аплодисменты. В 2 заездах лидировали и приехали первые. Аплодисменты. Ура! Ну что, у нас общее фото на память, конечно же, пожалуйста, друзья, улыбаемся.